отдающимся страсти сквозь окно поезда троекратное «фу» от приличия и расстроенных чувств одиноких, глубоких вырезов у ключицы, совести, километров пленок кино неизбежно не хватит для бессовестных не прислоняться. Скитаться взглядом от века до губ, от чашки с пленкой от молока на ложке, под ножка волчьей моей закалки, беспроигрышной сноровки. Гадалки не ходи, я влюблена. Акела промахнулся, но вина дробью пополам расстеляна на взгляды и наврал, мать ваш, этот бог. Губил бровями, но не смог сказать ни правды, когда прижали к стенке, а мне дрожащие коленки и тонну строчек позволял. Финал всегда солен и стар, как папина пальто чехословацкой сборки. Сеть, заплутавшей красноперкой, молчу обиды и слова, принявшие узор. Такой позор, чтоб взглядом не сказать. Была бы тишь да благодать в моей душе, могли бы прислоняться, и душе от ваших поцелуев не попад меня не трогали бы вовсе. Виной всему скорее осень и дальновидный листопад кривых эмоций, порций неосязаемых умов. Потом, когда я стану старше, обзаведусь работой с множеством купюр, паршивой секретаршей, собью всю спесь и силу простоты, кусты сирени, васильки в стакане у окна, я есть спокойна и чиста. И все же просьба ко влюбленным и лицам колебательных движений. Ввиду отсутствия свершений у большинства, на поприще любовных дел у большинства с билетом на метро, целуйтесь дома, где никто, кроме кота, не будет ранен таким обилием слюны. И машинист будет спокоен. Не прислоняйтесь к двери.